Если ты хоть раз залипал на конвейеры и ловил себя на мысли, сейчас еще чуть-чуть оптимизирую и спать, а в реале уже наступало утро, то это видео для тебя. Игры про автоматизацию — это какой-то особый кайф. Сначала все работает криво, ресурсов не хватает, схемы выглядят коряво. А потом ты постепенно настраиваешь производство, соединяешь линии, расширяешь базу, и все начинает работать как часы. Вот о таких играх мы сегодня и поговорим. Всем здрасте, с вами Настя, и с тебя лайк и подписка, с меня интересный факт об игре из списка. Погнали! Alchemy Factory. Это автоматизация производства зелий и ингредиентов через систему ленты переработки ресурсов. Представь себе смесь заводского менеджмента и магической лаборатории, где вместо микросхем философский камень, а вместо нефти — эссенции и эликсиры. Ты начинаешь как ученик мага с небольшой лавкой, а заканчиваешь владельцем полноценной алхимической промышленной империи. Здесь можно автоматизировать все: измельчение трав, перегонку зелий, переработку руды и производство драгоценностей. Конвейеры, магические трубопроводы, трехмерные фабрики — это только часть игрового процесса. Сначала ты прокладываешь конвейеры, потом открываются порталы, которые позволяют телепортировать ресурсы и разгружать производственные линии. В будущих обновлениях планируется даже рельсовая система с поездами для инспекции собственного завода. Есть полноценный кооператив. Можно звать друзей, чтобы они помогли оптимизировать линии. И да, лавка приносит пассивный доход. Если все грамотно настроено, золото течет рекой даже без твоего участия. Интересный факт. Первоначально интерфейс был более минималистичным, но от него отказались в пользу более теплой и декоративной подачи, чтобы подчеркнуть атмосферу мастерской. Определенные комбинации зелий дают дополнительные бонусные эффекты, если запускать их производство параллельно, хотя об этом в обучении не упоминается. При длительном непрерывном производстве определенных зелий в мастерской появляются дополнительные визуальные элементы, светящиеся частицы и анимации котлов. Warbound. Это воксельная игра с дворфским вайбом про добычу, строительство и автоматизацию. По сюжету король гномов отправляет тебя в горы на поиски легендарного камня огня, затерянного где-то в недрах мира. А дальше все начинается с простой кирки и заканчивается промышленной империей. Мир здесь процедурно генерируемый, и это значит, что копать можно буквально в любом направлении. Нашел подозрительную жилу, вгрызаешься в породу, увидел странный кристалл, строй вокруг него целый добывающий комплекс. И вот ты уже не просто шахтер, а управляющий полноценной фабрикой, где буровые установки сами добывают руду, конвейеры тянут ее к переработке, а машины превращают металл в полезные предметы. Ты постепенно открываешь новые уровни технологий, создаешь более продвинутые буровые установки, соединяешь их с конвейерными сетями и оптимизируешь маршруты. В Warbound есть боевая составляющая. Враги встречаются в шахтах, и иногда приходится отвлекаться от идеальной схемы конвейеров, чтобы отбиться от очередной угрозы. Плюс крафт инструментов и рун усиливает тебя. Новые кирки, улучшения, способности для более глубокой добычи и эффективной автоматизации. И интересный факт. Разработчики Ember Forge активно строят игру вместе с сообществом. Они прямо называют процесс ковка на наковальне разработки и планируют постепенно добавлять новые системы, расширенный мультиплеер, транспорт, врагов и инструменты. Команда планировала ввести динамический рынок, где цена материалов зависела бы от их редкости и спроса, но это убрали из финального видения, оставив более предсказуемую модель, потому что динамический рынок сильно усложнял баланс. Foundry. Это масштабный воксельный симулятор фабрики от первого лица, где вы играете за робота и строите промышленную станцию на неизведанной планете. С высадки геймплей начинается скромно. Немного ручной добычи, базовые станки, первые ленты. Но очень быстро процесс перерастает в сложную логистическую экосистему. Ты можешь строить конвейеры через горы и даже прокладывать трубы под землей, которые нужны, чтобы соединить между собой уровни. Огромные цеха перерабатывают сырье в детали, модули, и в конечном итоге ты создаешь новых роботов. Мир полностью процедурный. Можно копать, выравнивать, вырезать тоннели, строить под землей или возводить гигантские конструкции в небе, так как жестких ограничений по расположению конструкций в игре нет. Автоматизация здесь многоуровневая. Но и голову придется поломать над грамотным распределением энергии, поскольку электросеть сложная и модульная. Узкие места, нехватка ресурсов или перегруженные линии — все это придется отслеживать и оптимизировать. По мере прохождения открывается исследовательское древо технологий и появляется доступ к новым машинам, более продвинутым рецептам и так далее. Чем дальше ты продвигаешься, тем глубже становится производственная логика. И интересный факт. Разработчики использовали ИИ для озвучки персонажа и Карла на разных языках. Это один из немногих случаев, где AI-контент органично вписывается в концепцию игры, тоже везде роботы. При этом вся визуальная часть и дизайн создавались художниками вручную. Также игроки заметили, что структура руды и распределение материалов по миру на ранних уровнях влияет на поздние этапы развития базы.
Mine Mogul — это та самая игра, где ты сначала просто ставишь пару конвейеров в шахте, а через несколько часов уже сидишь и пытаешься уследить за 2000 объектов на экране. Но тут есть еще и физика. Если накосячишь, все твое детище может разлететься по пещере. Детали падают, катятся, сталкиваются и застревают. Конвейеры не просто работают, они реально перемещают объекты, которые могут создать пробку, если ты где-то просчитался. Ты прокладываешь линии через извилистые шахты, соединяешь механизмы и оптимизируешь логистику ресурсов. И каждый раз, когда система начинает работать идеально, это прям маленькое инженерное достижение. Но стоит фабрике разрастись, начинается дурдом. Конвейеры переполняются, руда разлетается, механизмы по цепочке выходят из строя. Твоя задача — искать узкие места, перестраивать маршруты и ликвидировать поломку. Исследование пещер — отдельное удовольствие. Мир постепенно раскрывается, появляются новые ресурсы, заброшенные шахты, намеки на прошлые разработки. Это добавляет игре атмосферу, как будто ты продолжаешь дело предшественников. Интересный факт. Разработчики честно предупреждают, что производительность напрямую зависит от количества физических объектов. Минимальный процессор рассчитан примерно на одновременную обработку около 2000 объектов. У твоего ПК должно быть мощное железо. В обсуждениях отмечалось, что конфигурация конвейерной сети влияет на коэффициент износа оборудования. И если ставить узлы в кольцо с частыми пересечениями, машина выходит из строя быстрее. Factorio — это та самая классика, которую должен знать каждый уважающий себя игрок, который любит автоматизацию. Гарантирую, ты начнешь видеть конвейеры даже во сне. Завязка такая: ты один на чужой планете, рубишь деревья вручную, добываешь руду киркой и собираешь первые печи. А после все вырастает до огромного производства с виду бесконечными конвейерными линиями. Добываешь руду, перерабатываешь ее в пластины, собираешь механизмы, автоматизируешь крафт, и так слой за слоем выстраиваешь все более сложные цепочки. Чем дальше, тем глубже логистика. Появляются нефть, пластик, электроника и даже ядерная энергетика. А потом ты уже строишь ракеты и думаешь, как оптимизировать поток микрочипов, чтобы ничего не поломалось. Но планета не в восторге от твоей промышленной экспансии. Загрязнение привлекает местных существ, и тебе придется защищать свою фабрику турелями, стенами и автоматизированной обороной. Играть можно в одиночку или в кооперативе. Плюс у игры огромная поддержка разнообразных модов. И интересный факт. Разработчики официально заявляют, что не планируют делать скидки на игру. Factorio почти никогда не участвует в распродажах. Это редкий случай в индустрии, когда ценовая политика остается принципиально стабильной, а сообщество все равно продолжает расти годами. Битеры в игре появились не сразу как враги, а как давление на темп развития. Без внешней угрозы игроки склонны строить слишком медленно и аккуратно, а атаки заставляют думать об укреплении обороны. Вот такая подборка игр автоматизации у меня получилась. Если тебе нравится строить, настраивать и постоянно что-то улучшать, думаю, ты точно найдешь здесь игру по душе. А если тебе захотелось поиграть в одну из этих игр, значит, моя миссия выполнена. Подписывайтесь на канал, кто не подписан, ставьте лайки, пишите комментарии. А главное, берегите себя и берегите свое здоровье. С вами был Настена, всем пока-пока.